Всем доброго здравия от канала Траварт. Сегодня хочется рассказать вам об отоплении, которое используется в Ирландии, о всех ее способах в разных домах. Основная задача, которую мы ставим перед собой, это сохранение энергии внутри дома, так как все технологии, которые используются сейчас в России, и технологии, которые в строительстве применяются здесь, они не сохраняют тепло, как хотелось бы, и очень много средств тратится на отопление. С газовой системой я в этот раз знакомить вас не буду, потому что, скорее всего, вы ее хорошо знаете. Цены на газ постоянно растут, и нужно искать альтернативные пути, чтобы не зависеть от газовых компаний. Данная печь была установлена около 15 лет тому назад. Она отапливается мазутом. До этого была печь, которая отапливалась не только мазутом, но и углем. Можно было сжигать определенный мусор, топить дровами. То есть можно было использовать любые источники топлива. Данная печка имеет нагревательную плиту, имеет также внутри встроенную систему отопления. Вода нагревается с помощью данной печи и поступает на второй этаж в специальный бак, где хранится горячая вода, а потом уже оттуда распределяется на отопление, либо на помывку, либо на кухню поступает горячая вода. Основная проблема с этим в том, что летом использование данной печи неэкономично, поэтому есть другие альтернативные пути нагрева воды, о которых я расскажу отдельно. Что здесь находится? Здесь находится сама регулировочная плита, которая разделяет подачу огня либо на духовку, либо на плитку, либо на нагрев воды. Отдельно существует система таймера, который включает печь в определенное время, чтобы подать горячую воду и отопить. Обычно это рано утром и уже вечером, когда люди приходят с работы. Также регуляторы температуры плиты, нагрева воды и в духовке. Духовка состоит из таких двух разделов. Не знаю, видите ли вы или нет, внизу тоже есть две дополнительные духовки, которые просто сушат, либо держат еду теплой. Здесь у нас находится труба, из которой выходит СО2 отходы при сгорании. И, в принципе, если вы хотите сохранить тепло, у плитки еще имеется вот такая вот плита, которая закрывается и держит тепло намного дольше. Во всех старых конструкциях присутствует такой элемент. Сейчас как раз вы слышите работу печки. Рано утром пришли, ее включили, чтобы отопить дом с утра, чтобы было тепло после того, как ты просыпаешься. Сегодня суббота, поэтому включили ее немножко позже и на ручном режиме. Здесь вы видите панель управления временем, когда включать. Если мы открываем панель, то у нас есть несколько режимов. Первый режим — это режим выключить, ручной режим включения плиты и установки на таймер, в зависимости от того, в какое время вы хотите ее настроить на включение. Обычно это вечером, перед тем, как люди приходят с работы, и утром, перед тем, как они за час до того, как люди встают с постели. Вот. Переходим на ручной режим. Также во многих системах есть система определения температуры в комнате. Если температура падает ниже определенного уровня, то печь автоматически включается. Данная система не предусматривает такого варианта. Бак и насос для подачи горячей воды в отопительную систему и в систему горячей воды для помывки посуды, ванной и душа. Для хранения мазута на улице имеется цистерна объемом 400 литров. Она заполняется примерно 2 раза в год при отоплении несколько часов в день.
Стоимость 1 литра мазута в пределах 60 центов. Цена стабильно повышается каждый год. Для того, чтобы наполнить цистерну, мазутом вызывается вот такая машина в определенное время. Они приезжают и через шланг закачивают мазут в том объеме, который заказан. На улице имеются газовые баллоны. Один запасной, другой, который используется. И в основном газ используется при необходимости летом для нагрева воды. Для лета и удобства, если вода не успела нагреться, имеется электрический душ, который позволяет сэкономить время и деньги в летнее время года. Дополнительная система обогрева электрическим обогревателем, который используется в ванной, в туалете, в спальне при необходимости. Практически в каждом доме имеется камин, в старом или новом. Камин в основном используется как декоративный. Камин в основном используется как декоративный. Иногда для сжигания мусора сегодня я буду сжигать старую новогоднюю елку. Основная проблема камина заключается в том, что в зимнее время он тянет воздух наружу и тем самым охлаждает дом. Имеются специальные зонтики, которые вставляются вовнутрь дымохода, открываются, и тогда нет поступления воздуха изнутри дома наружу, и дом сохраняет намного дольше тепло. Это другой камин, который отапливается углем, дровами и брикетами. В камине встроены трубы с водой, которая нагревается и также попадает в цистерну для хранения горячей воды. Дрова, брикеты и уголь хранятся в сарае. Уголь привозится несколько раз в месяц и стоит 17 евро за один 25-килограммовый мешок. Дрова можно купить в магазине, здесь вы их видите в пластиковых мешках. Крупные дрова стоят 5 евро, колотые и мелкие 3 евро за мешок. Еще один альтернативный способ отопления с помощью газа. Он отапливается горелкой, которая состоит из 3 частей, в зависимости от того, как быстро нужно нагреть помещение. Включается либо одна, либо две, либо все сразу. Отапливается с помощью газового баллона. Заполнить газовый баллон стоит 18 евро. Вопрос отопления один из самых важных для людей, которые проживают на территории Российской Федерации из-за существующих климатических условий и длительной продолжительности зимы. Конечно же, лучше вопросом отопления заниматься на стадии проектирования дома. И это очень сложная задача. В первую очередь нужно понять те энергоносители, которые вы будете использовать. Самое главное, нужно в первую очередь позаботиться о теплопроводности дома, подобрать правильные материалы, продумать очень внимательно вопросы вентиляции. Об этом мы обязательно будем рассказывать в своих следующих видео, об интересных технологиях строительства энергосберегающих домов, как эта проблема решается в Европе. И опять же, одна проблема влечет за собой другие проблемы, так называемая проблема мертвого дома. Поэтому одной из самых важных задач, которую опять же нужно решать при проектировании или при реконструкции существующего здания, это вопросы вентиляции. Работая над данным видео, я часто вспоминал дни службы в советской армии и своего комбата, который частенько говорил, что если бы была его воля, он бы во всей стране на неделю раз в месяц отключал отопление, электричество и воду. Конечно, можно улыбнуться и даже подсмеяться над его словами, но сейчас я все больше и больше над ними задумываюсь, прослушивая ленты новостей из Сирии,
из Ирака и понимаешь, что в первую очередь уничтожаются объекты инфраструктуры, а это отопление, водоснабжение, топливо, продовольственные склады. Просто задумайтесь, сможете ли вы прожить хотя бы неделю без всех этих основных элементов в зимнее время. Будучи ребенком, в нашем доме, даже в хрущевке, практически у всех были обычные печи, в которых можно было натопить, обогреть дом, но можно было сварить, всегда была горячая вода. Но сейчас, к сожалению, не только в хрущевках, но и даже в деревенских домах исчез атрибут печи. Появились другие печи, газовые и электрические. Ни к чему вас не призываю, просто задумайтесь, сможете ли выжить в городских условиях в многоэтажке в суровое время. Спасибо, что смотрите наш канал. Заходите еще, ставьте лайки, оставляйте комментарии, обязательно задавайте вопросы, мы с удовольствием на них отвечаем. И ваши вопросы являются материалом для наших следующих роликов. Спасибо за внимание, всего доброго, радости и удачи.